Ребята, всех приветствую. Хотел показать вам небольшой, так скажем, может быть, для кого-то лайфхак, как продлить жизнь пыльникам на ваших наконечниках, тягах, поперечных, продольных. Просто берете обычную 5-литровую канистрочку, вырезаете шаблончики по пыльничку. В данном случае вот так вот. Так вот. И все. И ваш пыльник вам скажет огромное спасибо и будет жить долго. Вот такая вот защита, чтобы его не задирало. Да, ваш пыльник будет жить и ходить. Давайте, не ломайтесь, удачи на дороге.